И вы на канале Лера Нью. И сегодня я буду вместе с вами собирать, можно так сказать, чемоданчики на нашу поездочку. Если честно, я не хочу уезжать на так долго на Мальдивы. И вообще не знаю, наш отель будет красивый или нет, потому что Егор сделал для меня сюрприз. Но если честно, мне как-то не по себе. Ладно, так, сегодня с нами животные. Еще вот тут видите ценчики. Смотрите, сколько сумок просто у нас будет для того, чтобы все вот это вот перевести. Как мы вообще это все перевезем, я не понимаю. Давайте начнем просто с одежды. Что еще нам делать? В принципе, не знаю. Так, давайте сумочки уберем. Давайте... Вот это мой чемодан. Это Егорый чемодан. Так, давайте я сначала свой беру. Ой, извините. Это что там? А, точно. Короче, кто не знал, мне сестра подарила мне, чемодан, и она приехала с вещами, поэтому мы сейчас это конфискуем. Вот, мы это сейчас вот так вот, упсик. И она сюда положила все ненужные вещи и сказала, ну, выбросишь, если что. Так, я хочу там быть какой-то красоткой. Берем вот это вот, очень красиво. На праздники, наверное, какие-нибудь я буду брать вот такое. Хотя нет, там жарко как-то. Ну, я, наверное, не буду брать. Мне только вот это возьму теплое. Так. Мне нужно вот это вот. Вот это вот. Ну, мне кажется, все, в принципе. Больше ничего. Хотя нет, мне еще купальник нужен. Купальничек вот мой. Чпуникс. Так, у меня там еще что-то было... Я не помню уже. Платье берем, потому что оно красивое очень. Так, пижамку. Я же что, голая, что ли, спать буду? Здравствуйте. Ну и все. Мне больше ничего не нужно, потому что вот это вот все я точно носить не буду. Так, дальше что мне нужно? Я сюда положу сейчас какое-нибудь уходовое что-нибудь, наверное. Ладно, давайте потом разберемся, что мы еще сюда положим. Если честно, я как-то очень даже разочарована, ну, потому что, типа, это моя жизнь. И в моей жизни присутствует прям такое, то, что прям поездки куда-то в очень другую страну. Это очень... Ну, да, если честно, так. Вот это берем мы точно. Вот это мы точно ему берем. Так, это не его шкаф. Вот, так. Угу. Ну все, он, в принципе, мне сказал немного брать. И вот такой красивый пиджачок. Он мне сказал взять платье какое-то красивое и пиджачок. Так, ну, я не знаю, ему, наверное, положим все его вещи, которые бы он захотел с собой взять. Это что, блин? Мне сейчас нужно ему брать все вещи. Ну ладно, я хотела сначала себе, а потом ему. Ну ладно, окей. Ой, извините. Так, куда мы идем? Давайте очки одену. Я тоже не знаю. Кстати, кто не знает, мы с собой берем птенчиков, зайчика и маленькую, потому что она без нас не могла, поэтому иди обратно. Привет, Егор. Здрасте. Я не знаю, блин, что брать. Ну, этот пляжный точно мы берем, поэтому это ему в сумочку такую пусикутик. Ну все, его чемодан точно готов. И мы сюда чемоданы все будем выносить. Так, все, мы пошли. Так. Я не знаю, что мне взять. Ну я возьму духи свои любимые. Принципы. Я вот этими, кстати, еще не пользовалась. Где они? Сейчас. У меня новенькие. Если честно, эти духи очень популярные сейчас, но они реально какие-то слишком сладкие. Так, я возьму тогда игрушки им. Ну, не знаю, блин. Ну, ладно, вот такую игрушку возьму в свой чемоданчик. Кто не знал, это настоящая лисичка у нас. У нас целый зоопарк. Кстати, в новом доме у нас будет тоже там отдельная спальня.
Ну, мы, кстати, с этого уже переехали. У нас там квартира, кто не знает, есть. Но мы эту квартиру будем продавать, кстати. Можно так сказать. И новую из нее построим. Так, ну все, мне кажется, я в свой портфель больше ничего не положу. Сейчас. Так, блин. Так, я тогда вот сюда еще планшет. Ой, блин, планшет, рюкзак. Еще хочу положить, кстати. Так, да блин, очки мои обратно мне верните. Да что-то, блин, это... Так, дальше я собираю мой портфель. Этот портфель просто чисто для поездок каких-то. Так, сюда я собираю всю свою косметичку. Блин, куда мне книжку мою любимую положить? Интересно. Я это без книжек обойдусь. Так, ну, берем щеточки в нашем. Мой расширитель. Ополаскиватель, ну, зубную пасту обязательно берем. И вот это вот капельки в глаза. Ну, у меня, в принципе, больше ничего нет. Так. Из косметики у меня тоже ничего нет, потому что я только переехала вот недавно. Но я с собой беру, соответственно, пудру и расческу. Уже без этого высший. Ну так, ну все, мне кажется. Давайте, хотя нет. Ты у меня так и будешь сидеть на голове, интересно? Животные тут у нас на прогулочку вышли посидеть там. Ой, совещание провести. Да, конечно. Так. Это сумка вторая. Блин, ребят, у нас нет так много прям вещей, чтобы вторую сумку брать. Давайте только вот эту возьмем, и все, можно не брать больше. Вот это точно берем. Не берем. Давайте его, короче, не возьмем. Я не знаю, что просто еще брать. Я знаю, вот сюда мы положим, короче, все свои эти штуковины. Вот. Короче, все украшения. Так, мы сюда еще положим всякие штуковины. Блин, кепки туда не помещаются. Да, конечно, я так хотела. Ну ладно. Что поделаешь? А можно, кстати, вот этот ободок? Бесит уже реально. Можно этот ободок вот сюда положить? Конечно, нельзя. Вот сюда можно. И смотрите, я еще надену эту кепочку. Все прикольно. Нет, это вот эту, короче, надену в поездку. Так, все. Так, давайте вот сюда просто все аксессуары положим, которые нам нужны. И все, типа, все. Так. Смотрите, у нас тут есть такая штуковина. Вот в этой штуковине мы повезем животных. Вот в этой штуковине. Она будет открыта, если что. Так. И вот так вот мы поедем всей компашечкой. Так, давайте я это обратно отнесу. Потом, так, тут у меня все для лошадей. Кто не знает, что у меня есть лошадь. Тот не old. Телеграмма моего. Я там где-то писала, по-моему, что у меня есть лошадь. Ура, лисичка, теперь есть место, где спать. Так, а мы берем мою любимую желтую камеру. Потому что синяя это Егора. И она мне, в принципе, не нравится. Потому что она такая, ну, вот эта вот дорогая, а Егора нет. Вот такой вот 10-минутный ролик у нас получился. Пишите в комментариях, понравилось вам или нет. И всем пока-пока, до встречи в новом видео.